Ну вот, сегодня поработал. Уже еле живой, но живой. Дает силы выполненная работа. Опа. Печечка чуть-чуть тут подгладить. Все есть, все заделано, где-то сырое. Ну, вот так вот. Вот здесь вот все сделано. Ничего черного. Все заштукатурено. Сейчас еще заглажу тут кисточкой, красоту наведу. Ну, как бы так. 2 недельки высохнет. Можно красить. Вот так вот. Но это хорошо. Тут есть другая радость. Наконец-то можно мыть горячей водой посуду. Пожалуйста. Горячая вода у нас в доме. Ой, кипяток. Йой. Надо разбавлять холодной. Да, правда сейчас напряжение 216 вольт. Сейчас включим. Оп. 187. Как вам такое? Вот так вот, живи, привези сюда холодильник. Трындец ему будет. Водичка течет, горячая. Сейчас, наконец, можно мыть руки постоянно, в любое время. Посуду без проблем. Овощи и фрукты. Кто молодец? Я молодец. Все, всем привет. На улице погода. Где-то там солнышко. Все мокрое. Целый день то льет, то гремит, то чуть-чуть солнышко светит. Вот так вот. Здесь вот лужи стоят, хотя дождь уже закончился. Такие маленькие уже. Все-таки песок. Вот следы от КамАЗов. Вон там где-то лужа подальше. Здесь лужи. Но тут хорошо. Земля твердая, особо не продавили. Но там, конечно, это что-то.